Часто меня спрашивают, такой вопрос задают, с каким стуком можно ехать и сколько я проеду, когда у меня какой-то стук в моторе. Да сколько угодно, ребята. Просто стук есть, все, езжайте, ничего страшного. Чтобы точно понять, а насколько критичный стук, ну или вообще там что-то застучало, вы просто дайте оборотов от 4 и выше, и подольше. И хороший нормальный стук сразу вылезет. Вы это увидите. Если у вас стук в шатуне там износилось, кулак дружбы появится, бля, поршень наружу вылетит. Если у вас что-то со вкладышами, с кривошипом, да, там, с коленвалом, либо вкладыши с шатунами, то мотор, скорее всего, заклинит. Но может быть также вылетит что-то из блока. Если седло вылетело, то поршень развалится, опять же кулак дружбы покажет. Так что, чтобы точно понять, можно ли ехать с этим стуком и вообще, насколько он критичный, дайте оборотов мотору. А лучше, конечно, на очень хорошо прогретом либо перегретом двигателе. И сразу вам будет все понятно, поедете вы куда-то или нет. Рад был помочь.